Привет, друзья! Пару лет назад я приобрел довольно редкий дозиметрический прибор. Это поисковый радиометр «Разведчик 1». И вот только сейчас я добрался до его обзора. Я очень сильно затянул с этим видео, но лучше поздно, чем никогда. Вы уже заметили, что я в основном интересуюсь военными дозиметрами времен СССР. Однако разведчик не является армейским прибором. Он предназначен для изыскательных работ, обнаружения радиоактивных веществ, а также их качественного и количественного определения по гамма- и бета-излучениям. Разведчик – это исследовательский прибор, и он совершенно не рассчитан на использование в условиях ядерной войны. Диапазон измерений радиометра ограничен 3 миллирентгенами в час. Зато у него есть 4 измерительных поддиапазона с высокими уровнями чувствительности. У разведчика есть очень похожий на него братский прибор «Спутник-1», и разница между ними только в датчиках. У спутника один несъемный датчик на кабеле, а у разведчика штанга и 2 сменных датчика. Но со спутниками мы уже очень хорошо знакомы по прошлым видео. Как и все советские измерительные приборы, разведчик упакован в деревянный ящик, где находится сам прибор и его аксессуары. Укладочный ящик довольно массивный, весит сам по себе 2 кг, а габариты составляют 57 на 16 на 17 см. Он оснащен удобной ручкой, 2 замками, углы имеют защитную фурнитуру. Все точно так же, как и у военных укладочных ящиков, только цвет краски говорит о том, что это не армейское имущество. Внутри ящика находится прибор-разведчик и его аксессуары. Рассмотрим его комплект. В первую очередь это сам измерительный прибор. Он состоит из пульта управления и гильзы, которые соединены между собой кабелем длиной 1,8 метра. В комплект разведчика входят 2 датчика. Первый – это датчик с одним счетчиком СТС-6. И второй – это датчик с 4 счетчиками СТС-6. Для ношения прибора имеется плечевой ремень. Правда, в моем комплекте его не было, и пришлось взять обычный ремень от серии ДП. Головной телефон представляет собой слуховую трубку с наушником. Звук передается не электрическим, а акустическим способом. Точно такой же головной телефон входит в комплект радиометра «Спутник-1». Далее у нас идут инструменты. Это отвертка и 2 ключа. И, наконец, запасные части. Это 2 тиратрона ТХ-4Б, стабилизатор напряжения SG301S и 2 резиновые прокладки для датчиков. А также в комплект прибора входит радиоактивный контрольный источник и инструкция. На передней панели прибора размещены шкала радиометра, переключатель рода работ, переключатель поддиапазонов, потенциометр режим, шлицы подстройки диапазонов 2 и 3, а также динамик-резонатор. Под заглушкой находится корректор стрелки микроамперметра. Сверху указано наименование прибора «Разведчик 1». В районе измерительной головки мы видим эмблему завода-изготовителя. Это Киевский завод радиоприбор. Также указан год выпуска и серийный номер разведчика. Измерительная шкала микроамперметра разделена на 2 части. Нижняя отградуирована от 0 до 5, верхняя от 0 до 15. Градуировка в микрорентгенах в час. На шкале мы видим треугольник для контроля напряжения питания. Пульт очень компактный, он значительно меньше, чем ДП-5. Габариты пульта 162 на 76 на 98 мм и масса около 600 грамм без батарей. Он окрашен молотковой эмалью в очень красивый бирюзовый цвет. Выпускались также и светло-коричневые разведчики, это более ранние экземпляры. А вот были ли серые, не знаю. Как видите, особой герметичности у прибора нет, но есть неплохая влагозащита от вертикальных капель. То есть под дождем радиометр не испортится. Под регуляторами и резьбами находятся уплотнительные резинки.
Корпус разведчика состоит из двух частей и держится на замках-защелках. Открыть его очень просто. Внутри мы видим шасси прибора с установленными компонентами, а также отсек питания на пружинных замках. Радиометр работает от 4 элементов КБ1, таких же, как и приборы серии DP5, но может работать и от любых других 1,5-вольтовых батареек. Главное, чтобы они подходили по формату. Интересно, что элементы устанавливаются здесь попарно для увеличения общей емкости. То есть для работы достаточно даже 2 элементов. А от полного комплекта разведчик способен работать не менее 100-150 часов при нормальной температуре. В комплекте с радиометром идут два датчика. Если необходимо обеспечить максимальную чувствительность прибора, используется датчик с 4 счетчиками СТС-6. Вот так он выглядит. Это алюминиевый цилиндр длиной 25 см и диаметром 5 см. Внутри находятся 4 счетчика, которые фиксируются в глубине с помощью цанговых зажимов. Счетчики крепятся довольно прочно, и чтобы их извлечь, необходим инструмент. Все 4 счетчика работают параллельно. Отдельных цепей из резисторов и конденсаторов на каждый счетчик здесь нет. Это газоразрядный счетчик СТС-6. Он предназначен для регистрации гамма-излучения и жесткого бета-излучения. Счетчик за счет своего большого размера в несколько раз более чувствительный, чем широко распространенный СТС-5 или СБМ-20. Этот датчик используется в поисковом режиме при измерениях гамма-излучения от 0 до 50 микрорентген в час. Бета-излучение через алюминиевый корпус датчика не проходит. Второй датчик содержит один счетчик СТС-6. Он используется для измерения гамма-излучения, а также для определения наличия бета-излучения. Длина датчика 25 см и диаметр 3 см. Внутри находится стакан с прорезями, закрытыми алюминиевой фольгой. Бета-излучение способно проходить сквозь эту фольгу. Поэтому этот датчик применяется вместе с экраном для измерения гамма-излучения, а без экрана для определения наличия бета-излучения. Необходимый для работы датчик прикручивается к гильзе. После этого радиометр готов к работе, его можно включать. Как вы помните, у дозиметров серии DP5 необходимо настраивать так называемый режим питания. Такая же необходимость есть и у разведчика. Включаем радиометр, переведя ручку в положение режим. Если прибор давно не включали, то нужно подождать несколько секунд, пока он прогреется. Вот стрелка сразу же ожила и переместилась по шкале. Ручкой режим необходимо установить ее на черный треугольник. Теперь прибор готов к работе. У нас установлен датчик с 4 счетчиками, поэтому работать сейчас будем на первом поддиапазоне от 0 до 50 микрорентген в час. При этом переключатель режимов должен находиться в положении умножить на 10. А показания в микрорентгенах в час будем отсчитывать по нижней шкале, умножая на установленный коэффициент. Как видите, стрелка уже через несколько секунд после включения показывает естественный фон в доме, около 10 микрорентген в час. Из отверстия телефона слышны щелчки. И это очень удобно, что у разведчика есть встроенный резонатор. И по сути головные телефоны ему не нужны. Я поднесу какой-нибудь источник излучения, и вы видите, как быстро прибор реагирует на изменение фона. Если необходимо сбросить показания для повторного измерения, необходимо ручку переключателя поддиапазонов перевести в положение сброс. Затем можно вернуть переключатель в нужный поддиапазон. Кроме того, режим сброс используется для звукового контроля радиации. Дело в том, что в данном режиме щелчки звучат максимально громко.
Для работы с прибором в шумной обстановке можно использовать головной телефон. В отличие от привычных для нас дозиметрических телефонов, этот аксессуар не электрический, а акустический. В комплекте с моим разведчиком телефона не было, но я сделал его самостоятельно, практически один в один с оригиналом. Как он устроен? Вы видите оголовье и слуховой наушник, к которому подсоединена резиновая трубка. С другого конца имеется резьбовая втулка, которая вкручивается в отверстие купола резонатора на корпусе радиометра. Вся эта конструкция работает очень хорошо. Звук передается с минимальными потерями. Давайте я приложу к наушнику микрофон, и вы сами сможете оценить громкость и четкость звука. Для работы с более мощными источниками излучения используется второй датчик с одним счетчиком STS-6. Как я уже говорил, этот датчик может работать в двух режимах: для измерения гамма-излучения, а также для определения наличия бета-излучения. В первом случае на датчик надевается алюминиевый экран, который крепится стальной гайкой. Толщина алюминиевого корпуса достаточно для того, чтобы задерживать не очень мощное бета-излучение. Напомню, что это исследовательский прибор, и он не рассчитан на высокие дозы излучения, связанные с техногенным происхождением. Для определения наличия бета-излучения необходимо снять экран. Внутренний стакан имеет прорези, прикрытые алюминиевой фольгой. Эта фольга пропускает бета-поток. Датчик с одним счетчиком STS-6 используется для работы на втором измерительном поддиапазоне до 150 микрорентген в час. При этом переключатель поддиапазонов находится снова в положении умножить на 10. Но показания необходимо снимать по верхней шкале, умножая на 10. Для перехода на более грубый третий поддиапазон до 500 микрорентген в час нужно переключить прибор в положение умножить на 100. А показания следует снимать по нижней шкале, умножая их на 100. И, наконец, у разведчика есть и четвертый поддиапазон, который включается перемычкой внутри пульта. Показания в этом случае снимаются по верхней шкале, но мощность излучения определяется уже по градуировочному графику, который идет в руководстве от прибора. Предел измерений здесь составляет 3000 микрорентген в час. Определять наличие бета-излучения можно на всех поддиапазонах, кроме первого. Для калибровки второго и третьего поддиапазонов есть два регулировочных резистора. Доступ к их шлицам находится под соответствующими заглушками. Для проведения работ прибор оснащен телескопической штангой. Простенькая, не супер эргономичная, но сделана качественно из анодированного алюминия. Можно изменять ее длину от 55 до 84 сантиметров. Штанга имеет поворотный узел, который позволяет регулировать угол установки датчика. Внешне это обычная штанга. Наверняка вы даже не обратите на нее особого внимания. Но не все так просто. Давайте раскрутим цангу и разделим штангу на две части. И вот здесь мы увидим кое-что интересное. Внутреннюю гайку с фиксатором. Откручиваем гайку и снимаем внешнюю оболочку. И тут оказывается, что это не просто телескопическая трубка, а оболочка для электронной части зонда.
Радиосхема здесь такая же, как и в зондах серии DP5. Обвязка из конденсаторов и резисторов и два хорошо всем знакомых тиратрона TH4. Это схема фиксации и нормализации импульсов. Контрольный препарат в комплекте прибора предназначен для проверки работоспособности радиометра. Он представляет собой алюминиевую шайбу диаметром 30 мм и толщиной 4 мм. С задней стороны имеется держатель. Внутри находился радиоактивный изотоп кобальт-60. С момента изготовления источника прошло уже очень много времени, 10 периодов полураспада. То есть изначальная активность сократилась в 1000 раз. Кобальт-60 практически полностью превратился в стабильный никель-60, поэтому препарат уже ничего заметного не излучает. Приборы на него не реагируют. Давайте сравним разведчик со спутником. Как видите, внешне это абсолютно идентичные приборы. Отличие только в конструкции датчиков. Более того, даже их электронные схемы практически одинаковые. Там разница в паре деталей. Но можно заметить, что у приборов отличается способ крепления кабеля. У разведчика сделано более надежно, со специальной пружиной, защищающей кабель от перегибов. Как я уже говорил, у спутника блок регистрации и нормализации импульсов находится в датчике, а у разведчика в гильзе. Однако у спутника каждый счетчик имеет свою отдельную цепочку из резистора и конденсатора, что позволяет избегать влияния счетчиков друг на друга в момент срабатывания. У разведчика нет такого разделения даже в случае подключения большого датчика. В одном из предыдущих видео мы уже открывали этот справочник, но давайте посмотрим подробнее. Это книга 1958 года, она еще более ранняя, чем мой самый старый спутник. И вот здесь есть раздел об этом радиометре. Еще раз обратим внимание на иллюстрацию. На ней изображен прибор-спутник с датчиками. Это плоский датчик с 5 счетчиками STS-5, а это гильза и датчик с одним счетчиком STS-6. В следующем абзаце как раз указаны два варианта исполнения датчиков. А в примечании написано, что выпуск прибора с плоским датчиком либо с гильзой определяется по согласованию между заводом и заказчиком. Ну а мы с вами уже знаем, что первый вариант исполнения назвали спутником, а второй – разведчиком. А далее приведены отдельные характеристики для разных типов датчиков. Вот здесь и здесь. Цена прибора 1700 рублей, но это до денежной реформы 1961 года, то есть 170 рублей по новому курсу. Давайте теперь откроем шасси разведчика и посмотрим, как он устроен. В левой части корпуса мы видим микроамперметр, регулятор режима, звуковой телефон, переключатели и подстроечные резисторы. В правой части находится схема питания, которая состоит из трансформатора, транзистора, конденсатора, селенового выпрямителя и газового стабилизатора. Конденсаторы и резисторы в основном относятся к интегрирующему контуру. Ну а если сравнить разведчик со спутником, то можно заметить единственную разницу в схеме между этими приборами. У спутника вот здесь имеется резистор, а у разведчика вместо него в схеме применяется вот этот конденсатор. Эти детали используются для самого большого поддиапазона. То есть у спутника при установке перемычки подключается резистор, а у разведчика конденсатор. Других отличий нет. Кстати, обратите внимание, что в приборах используется измерительная головка М130 от индикатора радиоактивности DP63. Очень хорошо видно его шкалу. Давайте также полистаем инструкцию по эксплуатации. Она стандартная для приборов тех лет. В начале есть таблица с комплектацией. Затем приведены технические данные радиометра. Описан принцип работы. Конструкция пульта и гильзы с датчиками. Затем идут указания по эксплуатации.
Это подготовка к работе, методика измерений и виды работ. Ну и, конечно же, описание процедуры калибровки и дополнительные указания. Как всегда, есть таблица с перечнем неисправностей. В приложении имеется список всех радиодеталей. На отдельной вкладке идет принципиальная схема разведчика. И в конце имеется градуировочный график для 4-го поддиапазона. Ну что же, сегодня мы с вами познакомились с разведчиком. Радиометр сам по себе замечательный. Он чувствительный, удобный, им приятно пользоваться. Он очень хорошо продуман. И мне очень нравится, как он выглядит. Не знаю, по какой причине разведчик 1 оказался более редким прибором, чем спутник 1. Возможно, тут сказался параметр компактности. А может быть, спутник при исходных возможностях был более дешевым в производстве. Тем не менее, очень хорошо, что советская промышленность выпускала два варианта таких радиометров. Для нас это всегда очень интересно. Жаль только, что на свет не появился ни спутник 2, ни разведчик 2. Спасибо всем за просмотр. Напишите, что вы думаете по поводу разведчика, спутника и вообще исследовательских радиометров прошлого века. Ставьте лайки, делитесь этим видео и до новых встреч!